Геннадий, Анна, добрый день. С невеселой историей вы к нам пришли. Насколько я знаю, вы пострадали в ДТП и пострадали довольно-таки серьезно. Если можно, расскажите как-то. Да, это было 27 ноября 2015 года. На тот момент я проводил акцию, я был волонтером МИАЦ. Мы проводили акцию совместно с ДПС и ГАИ. «Будь ярким» — это было связано с тем, что было тогда сбивали много детей и пешеходов в темное время суток. И как бы мы вот предложили акцию ДПС, они согласились в тот момент, и мы провели эту акцию вместе, совместно. И как бы тогда у меня подруг просил проехать на первый участок бабушки. Темнеть уже начало, как бы, я согласился. Отвел ее часам к 4-5 уже возвращался домой назад. Начал переходить дорогу на перекрестке коммуны Республиканской. Это вы повернули, вот прошли мимо глобуса, да? И вышли к светофору напротив. Нет, я, получается, шел от моста по Республиканской. От моста вот так вышел напрямую. Да, и получается шел, получается, да, вот где слева стоматология, глобус. Так. Вот я, получается, подошел к светофору и встал там. Стоял, ожидал свой сигнал светофора. И то есть я начал, все подождал. Я уточню, вы пошли именно на разрешающий сигнал. Да, это был решающий, это горел зеленый свет, на видеозаписи это видно, кто это доставил. Я, получается, подождал, ехала Kia Cerato на то время, не пропустила на меня, она меня это. В итоге я пропустил, она прокатилась мимо меня, и начал переходить дорогу по окраине перекрестка, как положено, когда не имеется ни разметки, ничего, это было темно, ни освещения, ничего не было. И разметки не было. И разметки вообще, просто, голый участок асфальта был, просто стоял светофор и перекресток. Я подошел к краю около светофора, встал и около него приходил, около светофора. То есть, где край светофора, где стоит светофор, это окраина перекрестка. В ПДД написано примерно так. Я начал приходить около светофора, я тут услышал писк турбины, справа правое ухо было. И все, и после этого все как во сне было. Писк турбины, она включается, когда машина идет на разгон, я так понимаю. Да, и чем она сильнее пищит, тем она, естественно, быстрее набирает ход. То есть, скажем прямо, человек, который ехал и видел вас, скажем так, не подумал даже тормозить? Не подумал, он и не тормозил, скажу больше, потому что на видеозаписи даже видно, что стопаки включились после удара. Даже так? Да. Что был мой удар, и после этого он только нажал на тормоз. Продолжайте. Насколько я знаю, вы очнулись на некоторое время в скорой помощи? Я очнулся буквально на пару секунд, увидел, что меня везут в больницу, и все. И после этого опять... И то это было как во сне, я не помню, кто вез, как вез, и вообще. Очнулся я в больнице. Получается, я сидел, в сознание пришел только сидя, сел на этот момент. Одежда порвана, все порвано. Телефона при нем. Да, телефона моего не было при этом, то есть ничего мне не сохранилось, у меня вот все вещи, которые у меня с собой были, ничего не осталось. А куда же делись? Неизвестно даже подавно. У меня хотя все лежал, во внутреннем кармане телефон лежал, то есть у меня все было. Так что не улетело бы далеко. Телефон исчез. Телефона нет, ничего нет. Это улетело, наверное, куда-то. Я вообще-то ничего не знал, ничего не понимал. Меня повели на обследование, сделали обследование, было заключение сотрясения головного мозга легкое и перелом носа и многочисленные ушибы. Как бы ушибов было прилично, остался жив уже и хорошо. А самое удивление, что когда я очнулся, мне дежурный врач спросил, когда я спросил, что с меня случилось, спросил, а что ты под машину прыгаешь? Врач? Дежурный врач, да, на тот был дежурный. Он мне сказал, что ты под машину прыгаешь, я удивился. А на каком основании задал? Вот у меня такой же был к нему вопрос, я спросил, что я под машину прыгаю. Я вообще не помню ничего, по сути, что было. Я понял, что пизд был справа, и все. И как бы вот с этого все, не знаю, это был случай, я когда очнулся, рядом со мной сидела женщина, и когда главврач, дежурный врач спросил, что ты под машину прыгаешь, я сказал, я не прыгаю, и рядом сидит женщина, тоже какая-то, невеселая, это вы меня сбили, она нет. То есть так, я вообще не знал, не понимал, что происходило. Так, что было дальше? Дальше мне поставили диагноз, все. Я позвонил матери, хорошо номер вспомнил, сообщил то, что меня сбила машина. Меня привели в палату, расположили, пришел инспектор ДПС. И начал меня опрашивать. Уточните, пришел инспектор ДПС. Сколько вам лет было? На тот момент мне было 17 лет. То есть он начал вас допрашивать, зная, что вам нет 18 лет, и при этом без родителей, без других представителей, да? Все так и было. Он меня опросил,
ушел. И то я не видел, что он записал, мне не показал. Обычно, когда, даже я вот сейчас знаю, когда инспектор составляет там жалобу, что-нибудь, он показывает вам сперва, и пока смотрит. И говорит, да, что подписал. То есть Да. вы поставили подпись фактически не читая, да? Так я не ставил подпись. А вы даже не расписывались? Да, потому что я хоть и помню, те моменты плохо помню, но я это не расписал. Все чудесаки. Так. Да. И в тот момент я, пролежал в больнице неделю, потом 3 недели был дома еще лежал, как бы, потому, проходил курс неделю, потом мы забрали тебя. У меня ребенок маленький. Вопрос родился, походу, прошу прощения. Вот когда вас опрашивал инспектор, вы были в состоянии поставить роспись? Вот что важно. Я был в состоянии, руки, ноги были, ноги почти на цели, а рука правая была ушиблена, шевелить все, я мог. То есть вы были дееспособны? Да, я мог написать, я был в небольшом шоке, написать и ходить мокрый вполне так нормально, передвигаться я мог. Так, продолжайте. Прошу. То есть я все, провев в больнице неделю, с этого момента виновник, не буду говорить виновник, что ничего не делал. Человек, который меня сбил, ни разу не появился. Я даже не знал, кто это такой. Пока я узнал, кто это такой, только когда появился в ГАИ. Пришел туда, кстати, да, лейтенант Белов тут был, он занимался своим делом, он сразу поставил то, что был виноват и я. Чему он это мотивировал? Мотивировал, что я приходил не в положенном месте, да, что он ехал 50 км в час и был пристегнут. При этом, что свидетелей, что он был один там. У меня был в том вопрос, например, как инспектор ДПС поставил заключение, чтобы он ехал 50 км в час и был пристегнут. Это он со слов водителя принял такое решение? Да, наверное, да. То есть поверил на слово, да? Наверное. И у него, в чем самое интересное, у него была запись даже, он ездил на байк-пост, у них была в этот момент запись с фрагментом ТП, что он там видел, и там все вполне показано, что он ехал не 50 км в час. Вот пристегнутый был, там не видно вообще. То есть, инспектор не мог поставить заключение вообще никак, что он был пристегнут, что был не пристегнут. Что 50 км в час, там, явно 50. Даже ради интереса сравнить видеозапись, как я могу лично проехать на машине, посмотреть 50 км в час, и сколько он там было, там 90 проехать, и сравнить эту скорость. Вот это уже интересно. И как вы выяснили, кто был за рулем? Инспектор ДПС, который занимался моим делом, он сообщил, что это был Пахомов Олег Владимирович, 65-го года, рождения примерно, я не помню, проживающий на Калке. Не, у него 2 квартиры, у него коммуна 111 и коммуна 154. На тот момент нам сказал Славик. Да, это, наверное, не важно ничего. Да, это я потом сам лично узнал, через знакомых, о нем узнал больше информации, чем он занимается. И с кем у кого узнал людей, они все советовали с ним не связываться. Почему? Говорили, что человек нехороший, занимается. Простите, в каком смысле нехороший? Они не объясняли, нам советовали, что да, что с ними связываться, больше проблем у вас будет с ним. Да, даже так, прямо в открытую говорили. Да, навряд ли вы что-то отсудите здесь, высудите, выиграете, будет больше вам проблем. Так, как дальше развивались события? Дальше, получается, мы подали на него иск. Суд о возмещении морального ущерба. Морального? Да. И морального, и материального. Да, что физического я ничего я там не имею особых претензий. У меня был один вопрос, он сбил человека, выставил виноватым. Я сделал. Ладно. Просто дальнейшие события у меня развиваться начали не в мою пользу с тем событием, что меня он сбил. У меня, получается, из сотрясения моего головного мозга меня не взяли куда себя расписывать. Я хотел пойти в ФСИН, в Рязанскую академию, отучиться там. Потому что после да, у меня было... Пожалуйста, расшифруйте название. ФСИН, Федеральная служба исполнения наказания. Теперь понятно, так? Я был... Он все прошел, да, у меня... Возле комиссии его завернули, что... Может, я расскажу? Получается, меня развернули, сказали, что черепно-мозговая травма, должно пройти полгода минимум, и надо еще подтверждение МРТ, да, головного мозга, то, что у вас в порядке. Поскольку я знаю, МРТ недешево стоит. Это первое, что... Да, и Михайловки у нас его нет. То есть в Волгоград, областной центр ехать надо, или в Орск, как минимум. Я, получается, все, ничего. Уже не в то русло пошло. Второе. Когда я сдавал экзамены, я не сдал общество знаний, потому что я пропустил очень много. Из-за того, что я провел месяц в больнице, у меня было
голова уже не так работать начала после сотрясения. У меня, получается, было с вестибулярным аппаратом небольшие проблемы. У меня кружилась голова, я вот в машину сяду, мне крутится голова, начала боязнь машин появляться. То есть я вообще не мог уже жить даже по-нормальному после этого. Я любил машину, а тут бах, у меня боязнь начала. Я, получается, вот, когда начинал, вот, у меня даже сейчас на работе много считаю, продавец, я много считаю, мне голова начала болеть к концу дня уже. То есть у меня голова уже не работает. Плюс постоянно перепад давления. У меня, Отражается равно на да, у меня здоровье, организм уже по-другому работает. То есть все. Я когда был в армии, у меня голова, это вообще было самое болезненное место. Я лежал месяца в больнице, в госпитале, потому что у меня были постоянно головные боли из-за давления. Так, ну как в это время вел себя господин Пахомов? Шел ли Вообще на никак, он не появлялся в суд регулярно. Мы когда подали на него заявление, я был в армии, год он вообще не появлялся в суд, ни разу. Посылал своих доверенных лиц, которые с ним как бы вместо него были, сам он ни разу не появлялся. И как проходили процессы? Никак. Ну, никак, если он не является. Они просто, получается, все приходили к тому, что он не явился, из чего нам делать. То есть тянулось это дело очень долго, да? Да, Может, да. уже оно длится 2,5 года. Осталось полгода, и, поскольку знаю, это дело будет закрыто за... По истечении срока давности. По истечении срока давности? Да. Так, а у меня вот еще один вопрос. Сумма, какую вы выставили? Мы выставили минимально. 100 тысяч. Да, это Ну, как... плюс расходы, то, что на адвоката, то, что вот эти вот расходы. Я как Так, бы 100 тысяч. с ним хотел увидеться, но у меня не получалось из-за работы, я хотел уже, давай вот 50 тысяч, я как бы... То есть по-человечески Да, получается? уже, просто что сделать, потому что уже надоело тоже ждать это все. Ну и как бы, просто что я не поступил, а там у нас сейчас государственные органы хорошо деньги платят, как бы, я из-за этого много потерял в своей жизни, как бы, хотя бы такое минимальное. Чтобы купить там что-то, докупить, отучиться нормально, поступить хотя бы на платное высшее, отучиться, потому что я не поступил, мне отучиться хотя бы на что-то надо. Так, я вас понял. Давайте немножко там, скажем, резюмируем. Итак, вас сбили, вышли на разрешающий светофор. Как потом оказалось, якобы вы виноваты, раз. И во-вторых, какой-то переход был кривой, оказывается. Для вас Да, тоже, я на так понимаю, самом было деле, открытие, да? Можем, да, сходить посмотреть, и вы увидите, что он идет косо. Мгм. Хотя и не было и разметки, какой простой человек, который ни разу в городе не был, вот как он будет переходить. Ну да, если даже он правит дорожного движения, как бы, Да, вот у меня если вот- на права он не учится, он не может знать, да, что так вот надо перейти. Да, кстати, и перекресток уже давно был замечен людьми, потому что там разбивали не раз, насколько я знаю. Ну, насколько я знаю, этот перекресток всегда проблемы с освещением, вы не дадите Да, соврать, да, да? там вот. темно поставили. Там даже сейчас на данный момент там не работает освещение, именно вот где пешеходный переход, там не работает освещение. Интересно, сколько еще человек должно пострадать, чтобы наконец-то там появился Знаю, нормальное освещение? Ну, мы пострадали, наш появился народ- пешеходный переход, который постоянно Да, вот он- обновляется. Не, мы, получается, когда меня сбили, мы очень хорошо, мы как бы волонтеры, они очень много людей знают. Мгм. И как бы моя проблема начала по городу идти хорошо, как бы новости все читают. И с тех пор от администрации, как бы, она уже сделала хотя бы разметку, хотя бы минимальную уже сделала. Ну да, там постоянно обновляется. Да, они хотя бы сейчас что-то сделали. Но чтобы сделали уже освещение, мне кажется, там еще человек 20 сбить. Да должно у них додуматься еще взять освещение. Понятно. А теперь такой вопрос. Я, насколько я знаю, господин Пахомов не так давно с вами общался. Да, вот буквально. Расскажите, пожалуйста, об этом случае. Ну, буквально 25 июня я была дома. Какой-то мужчина меня позвал, я как раз была около окна, позвал. Я как бы господина Пахомова в лицо не знаю. И он как бы позвал меня, как бы обратился по имени отчеству, я вышла. Он мне стал говорить, что вы знаете, что у вас сын пострадал там в 2015 году, 27 ноября, ДТП. Я говорю, да, я знаю. Я говорю, а что? Ну, я вот Пахомов Олег Владимирович. А вы знаете, что, как он выразился, вследствие того, что ребенка он сбил, у него был нанесен материальный ущерб моей машине. Я говорю, какой ущерб? Он говорит, была там разбита фара, помят капот, крыло, еще что-то. Ремонт от чего машина обошелся в 200 тысяч. То есть его на данный момент волновала не жизнь человека, Да, не жизнь а сохранение человека, своего да, а имущества, то, да? что он затратил деньги. Мгм. Я говорю, и что вы хотите от меня? Говорит, ну я буду на вас подавать встречный иск. На каком основании? Я говорю, основания. Ну, то, что я потратила, это, я говорю, хорошо, это ваше право, я говорю, увидимся, значит, в суде. Как бы, и он очень был хорошо осведомлен, как говорится, обо мне, о всех наших данных, как бы, ребенка, что он у меня прописан в ВОЗ, что он тут не проживает, как бы, там не проживает, а живет здесь. Он очень все был осведомлен о нас.
как говорится, и он так, говорил таким тоном, он вроде не хамил, не грубил, но он таким тоном, угрожающим довольно-таки, говорил, что вот ваш иск вот этот, он не компенсирует моих затрат. Вот. И я просто была поражена, что действительно он ставит, получается, машину выше человеческой. Я говорю, что ж, если надо было сбить ребенка моего насмерть, чтобы он компенсировала его затраты. Это вот получается так. Но я особо как бы с ним больше не разговаривала, я сразу ему ответила, говорю, все, тогда встретимся в суде. Он еще с таким тоном тоже сказал, вы явитесь в суд? Я говорю, конечно, я приду. Это сказал человек, который сам не является на суде, да, по вашему? Да, он ни разу не Да. являлся в суд. Ну, сейчас, может, он и предъявляться стал. Ну, но теперь у потом него вообще- выгода появилась. Повод. Да, и на данный момент Да. нам пришли повестки в суд, Ну, что да, в данный момент меня хотят пришли, увидеть что лично. И меня, и его хотят увидеть лично в суду, в суде. Так что вот, Да, ну, то есть вот, не знаю теперь, чем это история. потому что вот до этого они как бы ничего не было такого, не вызывали, как бы я и сам хотел прийти много раз, но работа не позволяла. Теперь вот меня, когда суд вызывает меня лично, то есть там что-то дело, мне кажется, продвигается за 2,5 года. Что-то должно решиться. Да, что как бы уже что-то решиться должно там. То есть мы придем, выясним, что там происходит, и разберемся, что там уже. Это ж надо это когда заканчивать уже. Чем-то решить. Да, еще один вопрос. Прокуратура. Прокуратура. Скажите. Это прокуратура, ну, она ничем по сути не помогла. Мы в тот момент, с меня сняли обвинение, я подал иск на то, что я приходил. Административное нарушение Опять, ну, написали нам это, штраф. вот, это необъяснимо. Вас приводят машина, и вас же признали виновным, и потом Да. с вас же сняли обвинение, да? Да. Ну да, Получаю, меня вызывает суд, чтобы снять обвинение. Я пришел в суд, все там. С меня сняли обвинение. В этот момент, пока было заключение довольно долгое время, со мной находился прокурор. Я ему рассказал историю, она сказала, что будет со мной как бы контактировать и пытаться разобраться с этим делом побыстрее. То есть на свою слежку поставить, как бы, наблюдать за этим делом. Уже прошло с того момента 2 года, и как бы я этого не заметил. Момента, чтобы с меня хоть как-то дело продвигалось. На данный момент вот, через 2 года дело продвинулось. Прокуратура, по сути, она не наблюдала особо за этим делом. как бы контроля такового Ну, нет со стороны. будем думать, что, скорее всего, у них очень много дел, поэтому, Ну, наверное, да, они просто я, не я, смогли. надеюсь, я, по крайней мере, надеюсь вот именно на это, а не то, что они просто решили отложить это дело на потом, потому что время еще есть, вот таким методом сделать, как бы не могу знать. Как бы вот все ситуация была вот именно в этом. Ну что ж, позиция ваша ясна. В очередной раз удивили наши правоохранительные органы. Вот, я предлагаю пройти на то место, где, собственно, все произошло, и там поснимаем, чтобы это было более-менее наглядно.